Всем привет! Хочу сделать небольшой обзор на нож фирмы Pocket Knives. Нож шел в чехле, можно носить за поясом, за ремнем. Занимает совсем немного места. Так, сам нож. Сам по себе нож выглядит дугообразно. И такая нестандартная форма. Имеется клипса. Закрыть нож можно, только нажав на пружину, иначе он не закроется. Хочется проверить его режущую способность. Стандартный лист бумаги. Заводская заточка. Ну, в принципе, заточка очень даже ничего. Цепляет немножко, конечно, но для заводской заточки это вполне допустимо. При желании можно будет нож подправить, подточить. Кусок дерева такого страшного. Справляется. Мне нравится. Нож, конечно, сам по себе очень небольшой. Ну, слишком маленьким его тоже не назовешь. Это сравнить с обычным ножом. Такая вот разница. Как для карманного варианта, для карманного ношения, я думаю, хороший вариант. Более такая необычная форма. Мне кажется, будет интересно смотреться. Но главное, что нож должен резать. Все. Как по мне, режет он. Очень даже неплохо. Даже с заводской заточкой. Клипса идет не слишком тугая. Немножко ближе покажу нож. Вот тут разные рисунки. Дракон, что-то такое. Не совсем понятно, вроде дракон. Также на клинке для пальца есть специальный выступ, чтобы палец не скользил. Такой небольшой обзор. Всем спасибо за внимание. Все.
свидания.